Ребят, в результате вот этой снежной бури, которая была 15-16 января 2024 года, везде, по всей России, в Татарстане, тут, не знаю, по всей России, но Ульяновская область, Саратовская область, Татарстан, фуры остановили, не давали им ездить ночью, и в итоге скопились вот такие километровые. Здесь еще, кстати, вот в Татарию я сейчас заехал, не так много, тоже где-то километра 2, наверное, еду, и вот такая вереница фур стоит. А вот где я был в Ульяновске, дорога Ульяновск, получается, Саратов, там вообще просто, там километров по 15, наверное, фуры стоят в линеечку, так остановили их. Жуткая метель, видел я, как эти слетали с дороги.